Может, кто не знает, но у меня второе образование ревматологическое. Именно я специалист по лечению аутоиммунных заболеваний. На днях мне попался сайт, который утверждает, что паразиты и неблагоприятные факторы окружающей среды могут приводить к аутоиммунным заболеваниям. Конечно, вместе с дисбиозом кишечника. Поэтому обязательно нужно бежать просто и сдавать анализ по Осипову. И обязательно 6 паразитов. А куда же без паразитов? Витамин D, что у нас? Фолатный цикл, цинк, селен. Хочется сказать нет. Это все шарлатаны. И если у вас аутоиммунное заболевание, нужно бежать в больницу, бежать к ревматологам, гастроэнтерологам и быстрее его начинать лечить, потому что чем раньше, тем лучше. И не тратить ни деньги, ни время на шарлатанов.